Музыку меня. В нашей реке есть, но не по вашу честь. Эх, хороший мужик. Ага. Чего не попросишь, все сделает. И ловчонку срубит, и грибов насушит. За чужим детем присмотрит. Правда, пока этой супружницы его в близях нету. Как это нет? Я завсегда здешняя. А? Ха-ха! Чё, испужались? Да не боись, это ж не она, это ж ейный фантом бегает. Ага. Ну, стало быть, была у Якуньки супружница, Варвара Ивановна. Да, не свезло ему с женой. Тиранила она его почем зря. И каждый день ему за год, а то и за полтора казался. Вот какая была зазуба, какая погуба, ой! Так она и когда рожалась, да поперек ехала! Ежели Якунька скажет. Ой, Варвара Ивановна, поздно уже, спи. А Ента? А ента уже не фантом. Ента сама я. Заустала Сеня. Ой, ну так спи, матушка. Так ведь Вона не спит, всю ночь глаза мучить будет. А то фонарь возьмет и давай по двору штырять. Как лунат какой, аль оборотень. Фу ты, лось себя в ребро, чего пугаешь-то? Так смотри сама. Ежели Якунька скажет. Ой, Варвара Ивановна, Сеня лунное затмение предвещают. Вы не спите, ага? Заодно и меня разбудите, посмотреть охотца. Ага, сейчас. Так она трое сутки спать будет. Хоть трубы труби. И что за баба? Храпит, что лошадь заправдошна. Да, и вот так каждый раз. А бывало и по-другому. Варя, испекла пирожка, хоть манюхонького, а? Не стой с пирогов, паразит. Не буду печь. Отчего ж виноградина моя скользкая? Фу, таракан забечный. С чего я тебе виноградиной-то заделалась? И где словов-то таких нахватался? Ну не хошь, не надь, водой напьюсь. Во-во, иди, в ведре воды кроха осталось, набери. Да курей покорми, свиньям дай, кролям брось, собаке конуру подлатай, кошке песка насыпь. Ну на кой кошки песок? Она ж до огорода в уборную ходит. Дурен, лишак нетесанный, хочу как в городе, чтобы было. Платок насыпь, и будто кошка в столичной квартире. Ну придумай что же. А в другой день. Варя, ты сегодня стряпню не затевай. Я на ярмарку еду. Есть некому. Так она. 3 ведра. Напекет. Ешь, Шира, ешь, что я целый день квашилась, чтоб завтраю было съедено. Оно
Давненько не бывали. Чего? К этой моське не пойдем. Нечего там делать. Отчего ж соломушка? А у ее девок много. А я ревностна. Глядят на тебя, аж глаза на всяких местах оставляют. Дома сиди. Сеня, крестный на Аманина дочки звал. Я сказал, не придем. Это что это ты придумал без моего ведома, а? Нет, хочешь даже пойдем? Живо собирайся. Я в садике была, Василён гуляла, то-то Люба, Василён гуляла. Гостей много! Не то, что яблоку упасть, плюнуть негде. Яшка, это чья это там девка сидит в углу? Это хозяйская дочь. Правда красавица? Да ну, страшна морда. Я-то думаю, чего это пирогов мало вышло? Так я-то оно всю муку на свой нос испудрила. Да что ж ты такое говоришь? Мне ж деваться некуда. А куда тебе деваться? Сиди вон, за юбку держись. Янь, тигрис, за мою юбку держись, чурбан. Здрасте, здрасте. Вам не хворать. А вы чего это сидите, Сергей Алексеевич? А тебе что до нас? Ну как, я как почтеннейший хозяин дома, а это дочь моя. Почтеннейший. А поди ты так, жулик в командрате. И нечего придумку выдумывать. Я и так вижу, без пенсне и окуляров. Жулик и мошенник! Тут хозяйка начнет положение спасать. Пирогом строптивую гостью отвлекать. Варвара Ивановна, отведайте пирожка. Все хвалят. Все хвалят? Все хвалят, а я в твой пирог плюю. Фу! Так это же разве пирог, что бобла сушеная? Ну чё расселся, как король гешпанский? Собирайся, Яшка, домой. Нечего нам тут делать. И вот, кто к Варваре в гости приходит, тоже хорошего мало. Который человек обрадуется угощению, тот ничего не получит. А кто ломаться будет, того до смерти започет. Да, с Варварой водиться, что на крапиву садиться. Муж, так за 1000 верст рад бы от этой Варвары сбежать. Из пушки бы рад ее застрелить, вот так, чтоб раз. И как не бывало Варвары-то. О, какая у меня жена. Ой, хуже керосина. Как домой идти не охотится. Утопиться, что ли? Хорошо мне перед смертушкой на лоно природы. Идет Горемыка, лесом любуется. Ой, бабочка, Аркаша, летяша! Ой, кузнец. Ой, ступай, ступай, родимый. Ой, а брусника-то! Вкусняша! А яма за ней большуша! В эту яму бьют Варвару Ивановну. А что с ним будет-то? Посидит денек, как желтого станет. Тут надо придумать, как ее сюда притащить. И придумал, пока домой шел. А Варвара дома уж извелась вся одна.
обидятся. А ну как двери обломают, да своруют меня несчастную. А, забыл, НКС проклятая! Иди, Варвара! Где был? Да я тут поляну нашел, брусники на ней, глазом не обнять. Глазом не обнять. Ух ты! Рассказывай. Только ты, Варя, туда не ходи, там яма глыбкая. Не ходить. Как это не ходи? Ишь, раскомандовался. Не ходи. Вот сейчас же пойду, вот назло тебе и направлюсь. Не надо, Варя, вечер уже, еще в яму свалишься. Тебя не спросила, свалиться мне или нет. Иди в лес, Ирод, показывай, где брусника. И пошли. Ну, мучитель, далеко еще? Да вот, пришли уже. Вот брусника-то. Отойди. Плевала я на твою бруснику. Где яма-то? Варечка! Варюша! Виноградинка моя! Варя! Варечка! Прости, лапушка. Вот я, Кунька, домой воротился. Никто его не ругает, никто не срамит. Самоварчик поставил, сидит, радуется. Ох, какая у меня жизнь пошла приятная. А чё чай пью, а чё с конкретами, а чё с баранками, а чё в окно поглядки делаю, аль про себя плачу, аль про жену думаю. А чё мне про её думать-то? Других мыслей нет, что ли? Ой, свобода! Чего это Варвариного ни крику, ни визгу не слыхать? А что это Варвара выйти на поле не орет? Мужа своего не бьет, с коромыслом за ним не бегает. Чего это Варвариного храпу не слыхать? Такой тишины у нас век не бывало. Эй, Якунька, ты куда жену-то свою подевал? Ты ее не укокошил ли случайно? Нет, это она к маменьке в гости скоропостижно уехавши. Скоро обещала вернуться. И тут Якунька смекнул. Как бы в полицию не донесли. Чё делать? Чё? Придется Варвару обратно добывать. Прибежала Кунька в лес, припал к яме. Варя! Варюша, виноградинка, ты здесь? Варь! Варя! Виноградинка моя! Ну откликнись! Варюша! Ну, Варя, Варечка! Виноградинка моя, прошу! Слов не понять только можно разобрать, что произношение ругательно. Варя, хватай веревочку, я тебя вытащу. Ой, что за бедулина? Ну-ка, пойди обратно. Дяденька! Не кидай меня в яму! Благодетель, позалей! Вы из каких будете? Я Медлова, по деревенке и кота. Нета, в грязной яме живем. Медловы и позори всякие. Свадьбы редили, сами с тобой платились. И вдруг этого двада сверху всех притоптала. Передавила худые бомбы. Кричит, команду воздуху не дает. Куды антисептику этого звада. Зачем ножки? Ой, это я понимаю, сам в такой беде был. Ничего, я сейчас ее вытащу, вы вздохнете.
Варечка, Варюша, Варя! О, Яшка мой. Пошли домой, тебя все обыскали, соскучились. Чего? Я так за императрицу. Все меня боятся, все слушаются. Не пойду домой. Че я там не видела? Ну как хошь, виноградинка! Одной холеры меньше. Эй, Куйка! Племяю, подхнем легко. Чегось? Ай да, говорю, до городу! Столицы! По городу? Ага. Что нам там делать-то? Ну, там мы с тобой таких делов наволотим. За спасение моей жизни от Варвары я тебя наделю капиталом. Я Медудова и пойду встреляться по утлобам. За меня доктора примутся. Я их буду подугивать, да тебя отдать. Ты в дом, а я из дому. Тебе за летение деньги огромные дадут. Богатеем станешь. Ну, Это и жизнь, куда жизнь. привяжись, хорошая! Отвяжись, худая жизнь, привяжись, хорошая. Вот Якутька на последние деньги купил билет на паровоз. Вот Якунька прикатил в столицу. На постоялом дворе остановились. Ты, Якунька, в газету поди. Дай объявление, что ты доктор. Ты гораздо вызывать и коты, ланоты, дрызу и птичий гриб. Вон. А я найду себе барышню, да понарядней. Ее и ты. Как зайдешь-то? Вот он, с пылью, а с едой. Этот я умею, этот я всегда профессионал. Ой, понял. Погоди, а куда бежать-то? Туды, беги. Села метро под окно, на улицу глядит. Глядит и глядит. Глядит и глядит. Гляду и гляду, кого-то вот все высматриваю. Мимо мадама идет. Красиво, полно. И виноград немытый чавка. Метро бы на немытом завсегда живет. Она на виноградину спрыгнула, барыня ее и съела. И начало у барыни в животе урчать. Бурлить, ходуном ходить. Ой-ой-ой, помогите! Доктора! Вот, мадама, объявление в газете. Медицинская знаменитость проездом из Европы. Лечит утробный, ломоты и новомодную болезнь. Стихандроз. Дорого. Так зовите! Ой, зовите! Так дорого. Тем дороже, тем и лучше зовите! Ну что, побежала я за доктором. Доктор где? Несколько медицинский справочник читать, готовится. Доктор, где доктор? Сейчас. Доктор! Где доктор? Тут-то я тут-то, хватит кричать. Только моя дорого беру, 100 рублей. Поехали! Доктор, помогите! Что же вы, мадама, фрукты немыто употребляете? На ней же инфузории всяческие обитают. Так и гангрену подхватить недолго. Ну что ж, язык покажите. На месте. Глаза откройте. Держится. Так, понятно?
дышите. Не дышите. Ну что ж, диагноз такой. Ой, дышите, уже можно. Ну что ж, диагноз такой. Тяжкая котка с осложнением на весь организм. Лечение наложением рук. Где не поможет, там отрежем. Ой, какой пациент хлипкой попался. Никакого слова не несет. Митроба, ты тут-то? Здесь! Валивай скорей. Митроба, прыг из барыни! Ей и полегчало. Ух, хорошо-то как. Доктор, высветила медицина. Вот ваш гонорар. Спасибо. Скорее принесите мне винограда мытого. И пошла на жиго я Чуть где заболеет и боги заговорят, тотчас же его зовут. Якунька-то наш пальтов накупил. Более 16 штук. Сапогов хромовых. Самовару. Кому-то одних очков, даже 15. Бедную Митробу из дома в дом, из души в душу гонит. Деньги хапа. Думал, век так будет, однако всему на свете конец есть. Окончилась и эта легкая нажива. Я тут дачу на окраине города начал строить. Так ну опять на крыше не хватает. Иди-ка, сыщи кого побогаче. Ой, нет, нагулялась я у дома, находилась, устала вся, притомилась. Ты что, отвыривай? Не могу я яться. Ты меня в столицу сбила, а? Ну, сбила. А кто тебя от Варвары спас? Забыла, да? Ладно. Последний раз я тебе помогу, а после расстанемся. Я тут себе барышню присмотрела подходящую для постоянного места жительства. Я в ней отойду, жить там буду. Ты к ней меня гнать не ходи, а то я тебя нахрен заводаю под вино. Вы, сват с тобой, не натрону тебя, заразину! Получил Якунька последнюю сотенку. И тем пока закончил свою практику. А Митроба Выбранную дамочку в них дрилась. А ента дамочка была племянница аж самого губернатора. Вока, ента тебе не хухры-мухры. Ента дамочка была. Такая тихо, такая скромна. Очень любила она о жизни жаловаться и плакать. Плачет подушечка, поты, На воле. Вот это она в один раз-то собралась поплакать, о житие своем пожалиться. Мол, нету у нее в жизни ни радости, нету веселья, даже жунюха нету. Она рот пошире открыла. Митроба туда и сиганула. И что тут с ентой дамочкой-то постучалась? Песни петь стала. Верите? Соловей мой, соловей, золотистый соловей, соловей мой, соловей, золотистый соловей. И ента вместо того, чтобы плакать, да жалиться, Видать, Митроба так и за правду болезнь ее внедрила. и говорит-то дамочка не могет. Совсем не могет, а только поет да поет. Утром встанет,
поет, ночью лянет, поет. Ну, видать, это болезнь такая. Стали узнавать, кто болеет таким болезням, доктор. Посоветовали им медицинское светило Ягульку. И отправились к нему. Цельная делегация. Нет, нет, нет. Хоть режь меня, хоть ешь меня. Не могу. Только вчера медицинская лицензия кончилась. Ой. Нам господин доктор вас посоветовали. Хоть 200, хоть 300 рублев заплатим, а без вас не воротимся. Каких денег отказывают? Сам без практики живу. Вы с Яну Павловну. Но из принципа не могу. Доктор, наша дамочка Буляша, аж племянница губернатора. Вам благодарность выйдет от светского общества. Ну, ваш случай такой серьезный. Надо всесторонне обдумать. Ягунька-то наш! Да какой Ягунька? Называлась по отчеству. Яков Тимофеевич. Все ж таки доктором стал. Ну ты, Яков Тимофеевич, стал быть, удалился в свой кабинет и стал на голову. И думал. 2 часа и 3 минуты. А после объявил. Через все печатные газеты обратиться к свободному населению города, чтоб завтра в полудни всем собраться под окнами недомогающей личности. И только я подам знак рукой, пусть все кричат вот эти вот слова, которые я на бумажке написал. И пусть на зубок выучат. Объявление грамотные прочитали, а неграмотные рассказали. Лишние слова выучили. И в указанные улицы столько народу набежало, что трамваи стали. Няньки с детьми прибежали. А что им делать-то? Гулямши, воздухом дышамши. Бабы, молочницы, светлоочницы и всякие другие торговки. Учащиеся, уклоняющиеся. Инвалиды и не очень. Дворники и зеваки. Все стоят и взирают на окна. Сигнала ждут. Ягунька прикатил. Больной направился. Больно, дышите. Шибче дышите. Еще шибче. Повернитесь. Спокойнее дышите. Еще спокойнее. Труба. Труба. Ты совсем припёр ты. Иди, совесть твоя. Мало я для тебя, Гамлета, старалась. Убирайся, не беги со мной. Я так тут удобно устроилась. Да тише ты! Я ж тебя прибежал в холеру жалечи. А кто такое? Варвара приехала по городу бегать, тебя ищет. А Митроба-то испужалась. Испужалась? Испужалась. Ой, боюсь, боюсь. И где мама-то? Не обманываешь ли ты меня всяком? Ты же сказал, что она из ямы не желает вылезать. Да вон она сюда идет. Как только на улице этот знак увидали, сейчас же автомобили загудели. Трамваи забрякали, бряк-бряк. Молочницы бидоны закрякали, кряк-кряк. Дворники в лопаты ударили. И все народные массы открыли рот и грянули хором. Варвара Ивановна пришла, Варвара Ивановна пришла. Все песни-то из барышни. Как коробка вылетела. А я-то куды? Мне что делать? А ты обратно в яму упи. Варвара туда более не придет. Народ думал, что пуля мимо просвистела. А лента Митроба срочно в роды пената удалилась. Ну, до ямы, значится, благоприятно примостилась. И там Варваре в объятия попала. Ах, доктор, вам огромное мерси. Я прямо жила. Как твоего благодетеля зовут величать? Я Яков Тимофеевич. А я Варвара Ивановна. Профессор, куды вы? Судьба, видать, у меня такая. Куды вы
Варвара Ивановна, разрешите навещать вас по субботам и по праздникам? Ах, ну почему бы и нет? Нет? Да. А, ну, я так и... Ах, я возреваю печаль по вашим ясным очам, а кручину по белу лицу. У вас никак проблемы? Молчите, я вижу. Варя, Варюшка, я не знаю, как описать свои чувства. Варя, Варюша, я вас на фарфоровую тарелочку посажу и по комнатам носить буду. Ну перестаньте, тяжелые тарелочки. Ой, бывало и тяжче. А? Нет, Ну и шо говорите? Не иначе до сердечного приступа упаду. нет. Нет? Да, а еще Элемега собирается читаться с вами законным браком. Ах, делать я не рыщет, а у якоря будет. Я согласна, Яша. Конечно, кто от этого предложения откажет, а? Эх, такой свадьбы, какой Якунки и Варвары. Не видали сроду до этого году. Мосты выстилали. Гостей принимали, столы накрывали, пиры пировали. За рекой живет девчонка на высоком берегу. Я давно в нее влюбился, но признаться не могу. Мне бы лодочку простую, да веселых два весла, чтобы все мои печали буйно речка унесла. И в любую непогоду, ветер волны нипочем, я приеду к своей милой, зацелую горячо. Левича мы хорошо живем. Хлеб живем, да селедочкой закусываем. Вот и все. Сказка вся. Больше врать нельзя. Да ты чего? Только собрался, Б. Приедем. Только собрался,